И всем привет, это влог на поездку в Киев. Мы поедем сейчас в Киев. Да. Так, ну все, мы речи забирали, можно идти. Так, стоп. Дима, а ты взял игрушки с теши? Игрушки? И я игрушки, забыл. И ты быстро забирай. Так, ну все, Дима уже взял все игрушки. И мы взяли такси. Будем речи складывать. Дальше багажник складываем. Вот так вот. Так. <тит> все, теперь Дима тримай стешу. Ну, и сумку мою. Все, коляску сложу. Так. сейчас коляску надо положить в багажник. И сюда. Так, давай уже побыстрее. Что машина нам уже бег бегает. Ага, да. Так. Ну, все. Дима, не, давай я сначала сяду, а потом уже стеша спереди пусть сюда они. спереди сядешь. У нас тут около окошка стеша пусть сидят. Так вот так вот, да, вот так вот содержать. Ну все, я кучу положу. Угу, дом. Так. Ну, я бы как-то и положу. Угу, да, Дима, давай. Так. Вам куда выходит? До, рыб... до вокзала. Да, до вокзала. Так опять, ну что, сейчас, еще Дима уже просыпайся, мы уже почти проехали. О, да, сейчас секунду. Дима, давай вставай. М -м -м, да, сейчас встану. Сейчас надо речи забрать. Так, течка, давай. Так, сюда. так Дима власть. О, да, я уже проснулся. Да. Так, нам запятняться. Да? Так, коляска. Ну-ка, ну-ка, сейчас тешу положить. Ничего, сумку потом сдержу. Посмотрите. Ага, да, так. Мы покупаем чемодан. Окей, надо да, плачем. Да, плачем. Ну, да, до свидания. Сейчас поедем. Так, так, нам входы прямо, сейчас надо пенять по лестнице. Все, нам. Тем ты идешь? Да, ну да, сейчас иду. Окей, так. Ну, все уже и метро. Она уже на Все, на, на, на третий. Путь, вагон третий, а вот поезд я не понял. Надо мне Так, ну, ага. так что вот, надо билетики уже давать. Так, все, мы все, тут с паспортом. А, ага. да. Так, сейчас уже сколько? скика. Уже 10.30. Ага. Должен поезд приехать. У нас же в 11 будет поезд отправляться. Мы же до приедем. Через полчаса даже. Да, ну окей. И чуть почекаем его. Я думаю, ну через 5 мы приедем здесь. Ну да. Держи, не встала? Нет, я буду сидеть. Окей, сюда. На поезд уже. А все уже и поезд приехал. Ну да, так сейчас надо ну, да. А, сюрприз тут не буде, так понимаю. Ну да. А, да, нас немає. Думаю, це він, що нас були сюрприз, перевіряли все. Ой, сюрприз. Я перепутала, не сюрприз. Чи другі? Проводні сюрприз. Та да. Сюрприз, вони в самолітах. Ну, трішки я перепутала. Ну, ладно. Так, Дима, давай, заходи чужина, да? Так, третий вагон. Ой, все, третий вагон. Сейчас Ну, Боже, ты начали. Понятно, что третий нам вагон. Так, ну все, мы сходить. Ну. Ну. Так, точно ничего не забыли мы? Бо сейчас выйдем в Киев уже. Точно ничего не забыл. Давай же идти. Ну, добре. Фух, ладно, пошли. Так, то все, уже и вагон да, наша купе семь, Да, ну это правда. Так, вы пока тут ручки разбираете, но вы пока тут складите удобно. Очень мало места. Ну да. Так. Сумочку на стол. Положу. И пышку. На стол тоже положу. Пока все на стол. Так, ну а потом уйти кровати не поднять. Пидем специально ячейка. Для рюкзаков, колясок, ну, для всяких чемодане, например. Ага, uh -huh, да. А я пока тут положу. Да не, не хочу. Mm -hmm. Я пока... Может, посадю туда. Вот я посадю. Ну, хотя нет, я лучше наверх. Так, что не можно залезть? Ну, Серега, я сейчас что занята. Ну, mm -hmm. я пока тут положу. Так, рюкзак. Ой, чемодан. Чемодан наш надо положить мячик потом. Но так напечатаем, что достать и тапочки, тут не заходить. Будем в тапочках ходить. Вот нельзя не Понятно? Да, понятно. Я вам достану, тут очень много рядом. Ой, как в Так, ну все, опять его капец. Ну все, мы все проделали, у нас где мое, где мое, потому что где тапочки где мое, а вот здесь тапочки. В принципе, наш влог, я думаю, уже подходит до конца. Это наш влог с поезда. Ну, влог поездка в Киев. Будет еще, я думаю, влог с поезда. Да, что мы там занимаемся, как мы их играем. И что мы тут будем перекушивать. Ну да, в принципе, вот так вот. И сейчас же захотела спать наверху. Вообще такая лисенька прикольная, аж складывается. Наверху. Я тут буду спать. Там, какой красивый вид. Mm. Ну, в принципе, это все, что я хотела сказать. Будет у нас влог с поездом. Да я знаю. Мы будем ехать 27 часов, поэтому влог будет, возможно, довольный. Я не уверена, что он будет долгий Так что, так вот. Я не могу быть долго, я поймаю Я, нам возможно, не выйду, Тут что нет интернета в поезде. у меня есть мобильный, где есть с этим Ну, это все. Возможно, даже фоточка буду варить. Свидетель, рам. Опять поезд трассы. Так, опять тут так. На трассе на остановках будет еще три, трес... Ты наверное. Хотя нет, не, не должно трассы. Он медленно должен останавливаться. Но все ладно. Ну, все. Нам их выдать. я не помню, сколько остановок. Ры, может, 15. Может, меньше. Я не уверена. Если наша остановка будет как раз через час. Я не знаю, чем будем заниматься, поэтому лох, я думаю, выйдет. Ну, я могу попрощаться уже с вами. Вот это все, что я хотела сказать. Всем пока. И подписывайтесь на мой телеграм. Я его ссылку пытаюсь в описании. Я не уверена, что выйдет. На телеграм надо подписаться, пожалуйста. На мой ютуб, кто не подписывайтесь подпишитесь. Ну, в принципе, все. Всем пока. Спасибо за просмотр.